Ну а этот линейный камин построен на принципе оптической иллюзии. Здесь есть реальные дрова, сделанные из пластика вручную, внутри которых располагаются мерцающие светодиоды. Благодаря им кажется, что действительно дрова горячие и горят. Они отражаются в наклонном зеркале, за которым спрятаны LED-панели. На них идет трансляция реального пламени с искрами. Все это вместе создает неповторимое ощущение, что у вас здесь лежат обычные дрова, и они горят настоящим пламенем. Ну а для большей реалистичности вы слышите треск? Там встроена звуковая система, которая воспроизводит потрескивание поленьев. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.